Его имя вот уже 6 столетий является символом жестокости и разрушения, но в то же время военного гения и благоустройства собственного отечества. При упоминании о нем приходили в ужас правители стран Азии и Европы, ибо его непобедимые армии завоевали огромные территории от Константинополя до Самарканда и от Уфы до Дели. Тюркские народы именовали его Аксак Тимуром, персы – Тамерланом. Кем он был на самом деле и какой след оставил в истории Востока? В XIV веке Срединная Азия, едва залечившая раны после Чингизова погрома, вновь оказалась перед лицом вселенской катастрофы. Причиной тому было рождение 9 апреля 1336 года близ современного узбекского города Шахрисабз мальчика по имени Тимур, что в переводе с тюркских языков означает «железо». Согласно преданию, переданному историком Ибн Арабшахом, он появился из утробы матери с наполненными кровью ладонями. Это означало, что он прольет много крови своей рукой, заключает названный историк. Тимур станет третьим по счету бичом божьим после Аттилы и Чингисхана. Он был сыном эмира Тарагая из монгольского рода Барлас, пришедшего в Среднюю Азию вместе с войсками Чингисхана в XIII веке и поселившегося недалеко от Самарканда. Согласно тайной истории монголов, роды Барлас и Кият-Барджигин, из которого происходил Чингисхан, были родственными, так как оба восходили к общему предку Баданчару. После смерти Чингисхана созданная им держава была разделена между его сыновьями и внуками. Монголия и Китай достались Хубилаю, основателю империи Юань. Золотую Орду возглавил Батый. Иран достался третьему внуку Чингисхана Хулагу, а Средняя Азия – его сыну Чагатаю. Восточная часть Чагатайского улуса, который назывался Мугулистан, и традиционно это население называли монголами, вели исключительно кочевой образ, соблюдая ясу Чингисхана, никогда не строить городов, не возводить стен. И, в общем-то, относились они крайне, скажем, неблагожелательно к западной части улуса Чагатая, то есть, собственно, Мавераннахру, где как раз-таки процветала городская культура, связанная с земледелием, поливным земледелием, мощные ремесленные торговые центры, которые абсолютно также презирали вот эту степную кочевую часть улуса, и называли их джете, то есть разбойники. В свою очередь монголы называли жителей городов караунасами, то есть метисами-полукровками. В середине XIV века улус Чагатая распадается на две части – Моголистан и Мавераннахр, где власть переходит в руки отдельных беков и эмиров. Мавераннахр в переводе с арабского языка означает «то, что находится за рекой». Данное название носило междуречье Амударьи и Сырдарьи, то есть территория современного Узбекистана. Чагатайские ханы не собирались мириться с потерей Мавераннахра, поэтому в 1360 году туда вторгается огромное войско Туглук-Тимур-хана. Законная власть была восстановлена. Тимур поступает на службу к новому хану. Его назначают наместником родной Кешской области. Но вскоре между ним и ханским сыном происходит конфликт. Тогда Тимур поднимает мятеж. С этого момента начался период казачества Тимура. Казаклык – так традиционно назывался отъезд вассала от своего сюзерена. Именно с этим периодом связано предание о Тимуре как главаре шайки разбойников. Он со своими сторонниками совершает набеги в Хорезм и Систан, где получает ранение в ногу. После этого он навсегда становится хромым. Именно тогда он получает прозвище Тамерлан. В Азии его именовали Тимуром, а в Европе – Тамбурлейном или Тамерланом. Последнее название попало на Запад из персидского языка. Слово «Тамерлан» состоит из двух слов – тюркского «Тимур», то есть «железо», и персидского «ланг» – «хромой». В Золотой Орде и на Руси его именовали Тимер-Аксак, то есть «железный хромец». К 1370 году Тимур победил всех своих противников и стал повелителем Мавераннахра.
Не принадлежа к роду Чингисхана, он не имел права именоваться ханом. До конца жизни он носил скромный титул эмира. На многочисленных памятниках, воздвигнутых в его честь в Узбекистане, высечена надпись «Амир Тимур». Однако по государственно-правовым воззрениям населения бывшей Монгольской империи простой эмир не мог быть помазанником Божьим и носителем суверенитета над землей и людьми. Так как Тамерлан и другие временщики были просто беками, безусловно, они правили от имени подставных ханов. Аналогичные правители были и в Золотой Орде, в частности, мы вспомнить можем Мамая, который также, можно сказать, узурпировал власть. В последующем на Золотой Орде им стал уже Едигей. Это эпоха так называемых временщиков. И Тамерлан был один из таких правителей. В этот период Золотая Орда переживала время острого политического кризиса, известного в русских летописях как «Великая Замятня». За 20 лет с 1360 по 1389 на троне сменилось 25 ханов. На западе Золотой Орды власть узурпировал эмир Мамай, так же как и Тимур, правивший от имени подставных ханов. Тимур и Мамай в политическом смысле были братьями-близнецами. XIV век, особенно после Великой Замятни в Золотой Орде, это век возвышения племенных эмиров. И это происходит практически во всех частях улуса Джучи. Если взять такие фигуры, как Едигей, например, как Мамай, это эмиры, беклярбеки, которые, в общем-то, не нуждались в сакральности золотого рода. А фигуры вроде Едигея, Мамая, это были настоящие личности, способные с собственной харизмой поднять, повести за собой не только единоплеменников, но и значительные массы из других родов и племен. Но вот появился сильный лидер Урус-хан, решивший объединить воедино Батыево царство и уничтожить обоих узурпаторов, и Мамая, и Тимура. Последний лишь ждал повода, чтобы расправиться с энергичным ханом. Далеко не все принцы крови поддерживали централизаторскую политику Урус-хана. Например, правитель Мангышлака Туй-Хаджа Аглан открыто выступил против него, за что был немедленно казнен. Сын казненного Тохтамыш бежал ко двору Тимура. Искомый повод для вмешательства во внутренние дела Золотой Орды был найден. Теперь под предлогом отстаивания законных прав беглого царевича на трон Тимур мог в любой момент вторгнуться в соседнее государство. Тимур в порыве праведного гнева за унижение своего подопечного выступает против Урус-хана лично, а затем возводит Тохтамыша на престол Золотой Орды. Тохтамыш – потомок Тукай-Тимура, внука Чингисхана, хан Золотой Орды с 1380 по 1395 год. В 1376 году Тохтамыш был возведен на трон Золотой Орды при помощи Тимура. И Тимур даже рассчитывал о том, что Тохтамыш станет его, можно сказать, марионеткой. Но случилось совершенно обратное. Тохтамыш сумел объединить вновь государство Золотая Орда, вернул все уже, можно сказать, отделившиеся земли и наладил внутреннюю политику. В короткие сроки Тохтамыш восстанавливает единство Золотой Орды. Первым делом он разбивает Мамая, после его позорного поражения на Куликовском поле, а потом показывает свою силу русским князьям, чтобы они не слишком возносились в своем мнении о себе после победы над узурпатором. В 1382 году Тохтамыш вторгается на территорию Руси. Князь Дмитрий Донской, недавний герой, спасается бегством, бросив Москву на произвол судьбы. Москва, Переяславль, Серпухов, Владимир, Можайск, Звенигород и другие города подвергаются сожжению. Результаты Куликовской битвы рассеиваются как дым, и Русь еще на 100 долгих лет попадает под власть Орды. В этот период времени Тохтамыш старается не проявлять строптивости и выражает полную покорность своему патрону Тимуру. Но это было только видимостью. Никто не знает, каково было Тохтамышу, потомку славного Чингисхана, подчиняться какому-то эмиру. В то время как Тохтамыш воевал с Мамаем и Русью, Тамерлан покорял восточные провинции Ирана.
Вернувшись с большой добычей в Самарканд, он вдруг получает весть, что золотоордынский хан, пройдя вдоль западного берега Каспийского моря, вторгся в Азербайджан и взял его столицу Тебриз, огромный и богатый город. Иранская часть, в общем, Монгольской империи, она к этому периоду уже, в общем, находилась в состоянии полной раздробленности. Формально это была территория войны с точки зрения Яссы. И в этом отношении Тохтамыш имел все права на то, чтобы восстановить власть потомкам Чингисхана на данной территории. В свою очередь, Тамерлан рассматривал эти территории как стратегически важные с точки зрения безопасности западной части своих владений. Азербайджан стал точкой как раз преткновения интересов двух, по сути дела, великих держав на тот момент. Это был прямой вызов Тамерлану. Железный хромец, подобно тигру, бросился в Иран, который считал зоной собственных интересов, и захватил Исфахан. Исфахан был культурным центром, можно сказать, сердцем Ирана. Недаром же персы именовали его Несф и Джахан, то есть половины мира. Именно здесь разыгралась первая кровавая драма, устроенная Тамерланом. Он завоевывал страну за страной, но стоило ему только покинуть вновь обретенную территорию, как там начинались мятежи. Он понял, что мало одной лишь силы и оружия для удержания людей в полном повиновении. Гораздо эффективнее действует страх, парализующий всякую волю к сопротивлению. Ибн Арабшах пишет: «Черт дунул ему в ноздри, и тут же он обнажил меч злобы». Тамерлан устроил страшную бойню, во время которой погибло 70 тысяч человек. Головы убитых были сложены в 28 пирамид по 1500 в каждой. Это была акция устрашения, после которой ни один иранский город более не осмелился сопротивляться жестокому эмиру. Зверства со стороны Тамерлана, конечно, были, и они имели свою причину, поскольку мы знаем, Тимур основывал свою империю между несколькими мировыми державами. Это Золотая Орда, Османская империя, государство мамлюков. Это были чистые акты устрашения. Когда небольшая группа оккупантов, сравнительно небольшая, вторгалась в территории плотно заселенной, и где, в общем-то, восстание местного населения могло, в общем-то, быть серьезной причиной, которой следовало опасаться. В 1387 году, когда Тимур еще находился в Иране, Тохтамыш обогнул Каспийское море с севера, произвел нападение на Мавераннахр, осадил Самарканд и Бухару. Так как злая судьба привела Тохтамыш-хана к тому, что он, забыв все милости и попечения Тимура, отважился на неблагодарность, то он собрал со всего улуса Джучи, доставшегося ему благодаря помощи и содействию Тимура, огромное войско из русских, черкесов, булгар, кипчаков, аланов, жителей Крыма с Кафой и Азаком, башкурдов и Макши. Шараф ад-Дин Езди, 15 век. Не сумев взять столицу Тимура, Тохтамыш удаляется прочь, а взбешенный Тамерлан жестоко и беспощадно расправляется с Хорезмом, древнейшей культурной областью Средней Азии, которая в его отсутствие объявила о своей независимости. После нападения Тохтамыша на Мавераннахр Тимуру становится очевидным, что мир не вмещает их двоих одновременно. Кто-то должен погибнуть. Он стал готовить поход против Золотой Орды. Тохтамыш легкомысленно думал, что бескрайние просторы его государства станут непроходимой преградой для армии Тамерлана, привыкшей воевать в южных странах. Но он глубоко заблуждался. 1391 год стал переломным в истории Евразии. Он был пиком могущества тюркских народов. Средняя Азия, Иран и Северная Индия были в руках у Тимура. Золотой Ордой, простиравшейся от Крыма до Сибири, правил Тохтамыш. Малая Азия и Балканы находились под властью молодой Османской империи в лице султана Баязида Молниеносного. Если говорить об Османской империи и Европе, то именно при Баязиде мы должны связывать османские завоевания. То есть это масштабные войны на территории Европы, османских турков с болгарами, с греками, с сербами, другими народами Европы. И фактически, можно сказать,
Баязид был на пороге того, чтобы фактически присоединить Европу политически и административно к Османской империи. Он одержал все свои победы, это 12 побед. Весной 1391 года армия Тимура двинулась на север. Дойдя до Сибири, она резко повернула на запад. Ни один полководец того времени не считал возможным провести 200-тысячную армию через степи Казахстана. Но, по сути дела, считал самоубийственным действием, потому что, как известно, степные войны предполагали наличие крупных запасов продовольствия. А ведь Тимур шел с армией, которая практически не имела продовольственных запасов, кормилась подножным кормом. Допустим, для 10-тысячной армии это нормально, но когда по степи двигается 200 тысяч человек и живет только за счет степной охоты, это представить сложно. И не случайно Тохтамыш обратил внимание на приближение армии Тимура только после того, как Тимур перешел Яик, то есть находился в непосредственной близости от основной части его войск. Пройдя огнем по кирским землям, железный хромец на берегах Кундурчи, что течет в нынешней Самарской области, встретился с армией Тохтамыша и в жестоком сражении разбил ее. Уничтожив все живое вокруг, Тамерлан ушел домой. Вот здесь бы Тохтамышу и прекратить враждебные действия против Тимура. Но воинственный хан не унимался. Он собрал новую армию и вновь двинулся в Азербайджан. Тимур отправляет хану ультиматум. «Во имя Аллаха Всемогущего, спрашиваю тебя, с каким намерением ты, хан Кипчакский, управляемый демоном гордости, вновь взялся за оружие? Разве ты забыл последнюю войну, когда рука моя обратила в прах твои силы, богатство и власть? Образумся, неблагодарный. Вспомни, сколь многим ты мне обязан, но есть еще время, ты можешь уйти от возмездия. Хочешь ли ты мира? Хочешь ли войны? Избирай». Тохтамыш избрал войну. В 1395 году, недалеко от Терека, два титана Тимур и Тохтамыш вновь скрестили оружие. После двухдневного сражения племенное ополчение хана дрогнуло под ударами профессиональной армии эмира. Тохтамыш в очередной раз был разбит. На этот раз железный хромец решил не ограничиваться сражением. Он решил стереть Золотую Орду с лица земли. Фактически Тамерлан, уничтожая города Золотой Орды, можно сказать, вырывал корень у самого государства, поскольку эта торговая империя без городов она практически не существовала, что в последующем мы и видим в 15 веке. Торговые узлы оказались полностью разрушены, и разрушенные уже они не смогли полностью восстановиться. Войско Тимура поднялось вверх до Самарской излучины, где добило остатки войск Тохтамыша, а затем бросилось в Крым, захватило все его города, а оттуда двинулось на Русь, где с ужасом наблюдали за событиями. Согласно летописи, великий князь Василий Дмитриевич со слезами молил Бога: «Создатель и заступник наш, посмотри из святого жилища твоего, взгляни и смири того варвара, избавь нас и град наш Москву от безбожного царя Тимира Аксака». И когда Русь висела на волоске от гибели, безбожный царь Тимир Аксак развернулся и ушел в обратном направлении. В русских летописях есть четкое объяснение по этому поводу о роли Владимирской Божьей Матери, которая, в общем-то, спасла Русь. На самом деле, естественно, есть более реалистические объяснения. Вот как об этом, в частности, писал Бартольд в своем исследовании, посвященном Тимуру. Он отмечает, что идти на север было самоубийственно для ослабленных походами армии Тимура, потому что за спиной оставались еще непокоренные черкесы, оставался практически нетронутый Крым, который был серьезной угрозой для позиции Тимура. И просто армия была отягощена той добычей, которую сумела награбить в богатейших городах Среднего Поволжья. Необходимости разорять, скажем, не очень богатые города Руси на тот момент, остановиться вот на Ельце, отчасти это было рациональным решением. Тамерлан подвергает тотальному разгрому все золотоордынские города, понимая, что именно они являются источниками экономического благосостояния государства. Так была разрушена столица Орды, город Сарай, Хаджи-Тархан, то есть Астрахань, Укек, Булгар, Азов, Кафа,
Салхат, Маджар и, по всей вероятности, город Башкорт, стоявший на месте современной Уфы. Как утверждают археологи, именно в 15 веке на городище Уфа-2 замирает городская жизнь. Только когда вся страна стала похожей на огромную руину, Тамерлан вернулся в Освояси, чтобы продолжить свои завоевания. «Все пространство мира не стоит того, чтобы иметь двух царей», – цинично заявлял он. Золотая Орда была повержена и начала клониться к полному упадку, который закончится взятием Иваном Грозным Поволжья и Сибири в XVI веке. Тимур тем временем отправился походом в Индию, перешел со своей армией через считавшийся непроходимым хребет Гиндукуш и разбил султана Махмуда Туглука. Город Дели был разрушен. 100 тысяч человек подверглись казни, кругом стояли пирамиды из отрубленных голов. В 1401 году Тимур захватил Багдад, в котором были убиты 90 тысяч человек, из голов которых опять же были построены пирамиды. И все это проделывал человек, принявший титул Гази, то есть борца за веру ислама. Наконец, в 1402 году в битве при Анкаре он наносит поражение турецкому султану Баязиду Молниеносному. Баязид I Молниеносный, османский султан в 1389-1402 годах, прославился победами над христианами. В 1389 году Баязид разбивает сербскую армию в битве на Косовом поле. В 1393 году покоряет Болгарию. Обеспокоенные усилением турок, европейцы организовывают крестовый поход, в котором принимают участие рыцари из Франции, Англии, Шотландии и Германии. Однако лучшее христианское воинство терпит страшное поражение от Баязида в битве при Никополе. Европа зависает над бездной, но в этот критический момент в Турцию вторгается Тамерлан, разбивает султана, берет его в плен и тем самым спасает ее от турецкого ига. Баязид, сын Мурата I, один из выдающихся полководцев, который до рокового поражения под Анкарой не проиграл ни одного крупного сражения. То есть, начиная с присоединения к османскому государству сербов, сражения на Косовом поле, разгрома крестового похода Сигизмунда, когда против него объединила значительная часть рыцарей Западной Европы, покорение Болгарии, покорение Анатолии, то есть выход в Средиземное море, не знал вообще никаких военных неудач. Проблема заключалась в том, что Баязид, во-первых, явно недооценивал значение Тимура. Разбив Баязида, Тамерлан застыл в нерешительности перед вратами Европы. Христианские монархи слали ему льстивые послания, пытаясь купить его расположение. Но он и не думал идти на запад, так как его влекли несметные богатства Востока. В 1405 году Тамерлан принимает свой последний поход, на этот раз в Китай. Однако еще в среднеазиатском городе Атрари его застигает смерть. Видимо, судьба смилостивилась над Поднебесной. В противном случае и ей было не избежать гнева бича Божьего. Американский поэт Эдгар По писал: «Что было славой дней былых, он разметал подобно грому. Ему подножьем сотни стран, ступени к трону мировому. И кто на троне? Тамерлан. Все царства трепетны и немы, ждут, когда их сломит великан, разбойник в блеске диадемы». Наследство, оставленное Тимуром, не было долговечным. Его держава ненадолго пережила его. Итогом деятельности Железного Храмца стало разрушение всего исламского мира, начало его культурного и технического отставания. Деятельность Тамерлана представляет собой непрерывную череду походов и побед. В искусстве войны ему не было равных. Ему ничего не стоило обратить в пепел и всю Европу, так как он это сделал с Азией. Многие поколения исследователей гадают, что стояло за феноменальной жестокостью Тамерлана. Дать удовлетворительный ответ не удавалось еще никому. Так или иначе, он радикально изменил ход истории. Чингисхан создал империю монголов,
а Тамерлан ее уничтожил, оставив нам смутные послания о бренности любого величия, о феноменальном взлете и столь же феноменальном падении.